Поехали? Давай. Струн, провода, ток по рукам, телефон во все голоса. Давай, пока пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на дороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не уснул, и опять сквозь грохот колес не послышится слова: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на дороге, я скажу одно лишь слово: верь. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я